Форма какая-то снежная, как с Call of Duty. И какой-то военный, да, наверное? Вообще-то да. Ты в Украине на войне не был? Был. Был? Зачем а? ты это делал? Как? Ты же сам понимаешь, какая цель. Не, я не понимаю, вот россияне а я мне не, не понимаем, могут объяснить. За бабло, за бабло идут. Но это не цель, Нет. это... Эморальные. Ты еще спроси, вот когда началась война, да? Нет, так я вижу, что ты, э, вижу, что ты, ты как э, бы уже взял грех на душу. Какая разница, знаешь ты, когда война началась война, или нет? На твоей совести, она... украинцев. Так что, у тебя есть какая-то идея или просто бабло? Так расскажи, зачем вы идете сюда? Как бы вашу территорию освобождать. От нас? Получается, да. Так это же Гитлер такое делал. Что ты хочешь мне доказать? Я тебе хочу доказать, что ты взял грех на душу и сам не знаешь за что. Так придется же ответить теперь за это. А ты сам не боишься, что тебе м... придет за убийство? Это, это мой выбор. Это просто мой выбор. Все, а можешь назвать имя, фамилию, подразделение? И все равно тебя найдут. Ну, сейчас найти по лицу. Так будут искать 15 минут, так 5, 10. Но ты будешь выглядеть крутым мужиком, который еще и не побоялся назвать. Ты же освободитель. Ну, чтобы ты красиво выглядел, чтобы ты смелый. Тем более и так найдут. Ну, что, можете паспортные данные свои сказать? Ну, Юра, ну. Ну, как? ну я... А? Ну, Юра, что ты не можешь уже сказать свои, шо, паспортные паспортные шо, сказать свои паспортные данные? Смотри. Ну, а зачем? Ну, то, что Юра, я уже знаю, я видишь. А как ты, Юра, Юрчик, как я ты любишь? как? Фоменко, Юра Фоменко. Смотри, как быстро наша разведка работает. Наша разведка Юрасик. Что, с же реально? В принципе, Трапишка, да, видишь как, все, не надо, вопрос снят. Ну, Помахай ручкой.